Я так розумію, Нет, про Запорожье. Ні, ми поговоримо про Запоріжжя, проанонсуємо, о що ми будемо говорити за Запоріжжя. І у нас дуже важливо сказати, що в самих, в общем-то, больших серйозних проблем є закриттям сторов. Шість супермаркетів там знаходяться, в которых, як известно, вивішена інформація о том, що якобы йде противодействие со стороны групи Новинского. Вот, идет некий рейдерский захват. И вот... Насколько я разумею, историю позакрывал и в Киеве, так? Ну, я знаю точно, что, например, закрыт в Кременчуге. В, вот, в Киеве тоже подсказывают. В Кременчуге нам... и не открывали. Нет, почему нет, так, <laughs> не открывали. <laughs> я не сказал? <знаю>, <laughs> На самом деле я, очень, я, очень честно, важно, кажучи, что за... это является ну, достаточно важным для экономики, да, этих вот, в том числе, регионов. Ну, mm -hmm. Если это Запорожье, там идет речь о том, что могут потерять работу 3,5 тысячи людей на самом деле. Это очень серьезная цифра да, для, э, в любом случае, города. Э, и у нас должен быть на связи Максим Щербина из Громадского Запорижья. Э, и у нас э, есть на связку. летает. Который Запорожья нам витает. все это прокомментирует. Привет, Максим. А, ну, смотрите, по, по Амсторам какая, собственно, ситуация? Их всего по Украине на данный момент закрыто вот в результате этих Внутри корпоративного конфликта 18 магазинов. То есть в том числе и в Киеве, и еще где-то везде. В Запорожье это 6 магазинов. Суммарно это около 3000 человек на данный момент не ходят на работу. Uh -huh. Вчера в студии «Громадьку» нам удалось собрать представителей обеих сторон. То есть и Вадима Новинского со стороны смарт-холдинга. То есть это главное... Это мажоритарный акционер, у которого 70% акций Амстора, а также представителей другой стороны, имеющей 30% братьев Вогоровских, так называемых. То есть вот между двумя этими группами на данный момент происходит конфликт, но как бы для нас главной задачей было понять, что с людьми, то есть выйдут ли они на работу, потому что, ну, как бы, внутрикорпоративный конфликт, это, ну, немножко их проблемы. То есть, как, как мы выяснили, по факту, даже присутствует некая третья сторона. В этой проблеме, потому что все началось с того, что 31 декабря, вот буквально там за несколько часов до Нового года, шесть Амсторов в Запорожье заблокировали вооруженные люди. Сторона, вот, которая представляет братьев Вогоровских, говорила о том, что эти люди это люди Новинского, которые вытесняют, фактически совершая рейдерский захват. Со стороны Новинского сами люди недоумевали, то есть кто, кто, эти вооруженные люди, которые приехали на машинах, как говорилось, с невропедровскими номерами. То есть в итоге выяснилось, что эти люди представляют так называемую организацию «Сыла наций». То есть это запорожский правый, экс-правый сектор, который, от которого, собственно, правый сектор ортодоксальный открестился, в силу там было сказано, В силу неоднозначности репутации как бы запорожского правого сектора, то есть они были замечены там в ряде таких провокативных действий, теперь вот они всплывают как бы в конфликте торгового дома Amstor. параллельно. Из-за чего, собственно, возник, возник конфликт? Представители смарт-холдинга Вадима Новинского, кстати, благодаря журналистам Громадского, благодаря Алексею Мацуке из Громадского Донечины, который выложил в своем фейсбуке Э, скан чека из одного из Амсторов, который находится на оккупированной территории. Э, то есть согласно этому чеку в магазине, который существует под вывеской Амстор, фактически работала другая фирма. То есть это уже был не Амстор. И управ как бы, держатель основного пакета акций был очень удивлен, то есть, почему выручка шла мимо, то есть, почему вот, э, на оккупированных территориях, к слову, 18 магазинов осталось. Вот. И почему... 18 магазинов находится? всего вообще? Ты имеешь Нет, в... всего их порядка 40. На оккупированной территории 18 находится. Насколько? <свят> Может, То есть достаточно 18, да. Мы сейчас И говорим с... все об Амсторах, потому что перед этим ты сказал в самом начале, что закрыто 18 магазинов Амстора. Или какие-то Амсторы закрыты, какие-то работают? Нет-нет, Я... Не, не Правильно? Це... Или что? Загалом их 40. 40. Да. 40. да. 40. Закрыто 18. І на окупованій території знаходиться 18, але це не пов'язані 18, розумієш? Ні. Так буває, якщо в тебе загалом 40, то 18 може бути в одній кишені, 18 в іншій і ще щось залишиться. Я Собственно, думаю, из этой математики, честно говоря, ну зачекай, повертаемость да, до Сториф. Так, да. что там стало? Надо сделать инфографику на самом деле хорошую, да, чтобы было всем понятно. По факту руководство Амстора узнало, что, ну то есть есть держатель основного пакета акций и есть управляющая компания, которая занимается всем менеджментом. И проще говоря, то есть Держатель основного пакета акций узнал, что э, менеджер, которого он нанял, его обманывает. Менеджер-держатель э, минимального 30% акций, и поэтому просто был уволен директор, который, по словам смарт-холдинга, за спиной Амстора, параллельно заводил другие фирмы, выводил деньги из предприятия, там вымыли около 70 миллионов долларов. То есть мы вчера об этом говорили в прямом эфире, достаточно так жарко было, потому что общего языка они не нашли и... Собственно, наш основной вопрос, что же будет с работниками фирмы, которых в Запорожье порядка 3-3,5 тысяч, причем еще как бы, интересный аспект в том, что очень много работников Амстора выехали с оккупированных территорий вот, вслед за работой сюда, то есть они перевелись вот в Амсторы, которые на территории Украины находятся, то есть и... Уехав за работой, они сейчас фактически остались без нее. То есть, там идут разговоры о том, что какими-то просроченными ну, продуктами, которые избывают свой срок годности, им сейчас реализуют ну, выдают зарплаты. То есть, на данный момент магазины не работают, все находится в подвешенном состоянии. В прямом эфире мы включали прокурора Запорожской области Александра Шацкого, который сказал: Эй, эй, эй ребята, прокуратура ни при чем, это внутренний конфликт фирмы. Так, давайте спробуємо розібратись, бо я трошки заплутався в цій історії з Амсторами. По-перше, всі Амстори, я так розумію, знаходяться на території України. Ну, Ні, сеть, часть сети залишила на окупованій території. Окупована територія це все ж таки територія України. Так, да, цим да, розібралися. Да, да. На, на окупованій території України. Зрозуміло. Правильно так, розумію. Там 18 їх, знаходиться додай, на окупованій. Їх 40? <реш> в районі 40, всього в Близько 40. 40. 40. 18 знаходиться 40. на окупованій території. Частина працівників, які не захотіли залишатись там, перевелись в Амстори, а. які знаходяться в тому числі і в Запоріжжі. Да. Тепер проблема в тому, що Амстори намагаються віджати, так би мовити. Так я так розумію, що на окупованій території Амстори вже фактично віджали. Дивне, ну, трохи здивування власників, якби територію намагаються віджати, а Амстори вони да, не мають да, залишити. Ну, Окей, цю так, тему залишаємо, але я так розумію, що там для працівників нічого не змінилось. Власне, змінились якісь бізнес-власники. Це так, але працівники залишились працювати. Ніхто навіть не помітив. Ну, та, вона на, все та, працює не... під, під під тим, під тою самою назвою, навіть Амстор. Чого бояться люди в Запоріжжі? Я розумію, що райтерська... вони не ходять на роботу. Вони мають можливості доступу до робочих місць. А, ну то якби з точки зору працівника, вибачте, мені за такі, за такі просто слова, але я так розумію, що з точки зору працівника чим швидше відіжмуть, тим швидше вони повернуться на роботу, ні? Ну, Чим швидше отожмуть, чи чим швидше знайдуть якийсь общий язык, то тим по большому счету все одно владелець. Ну, ну, не бувало. все равно нам. Давайте попытаемся разобраться вот таким вот образом. Я открываю Википедию, да, где написано, что Амстор мережа складається з 26 магазинів. Это, ну, Вікіпедія в Україну Вікіпедію пишуть люди, добавить. тому как бы це не офіційна інформація. ты можешь спробувати знайти на первом чистого. Тем не менее, здесь есть перечень, який, а... кстати, да, содержит только 5 магазинов в Запорожье. Нет, речь идет, значит, идет речь о Запорожской области, потому что, по-моему, в Мелитополе идет, есть тоже заблокированный магазин. Угу, угу. Да, есть, есть Мелитопольский магазин. Ну, то есть, условно говоря, тут также написано, что Миража на 60% наложить компании Smart Holding. То есть, на, на 7, по их словам, на 70%. На 7. Ну, то есть, вот, есть разность позиции, но, тем не менее, это собственник, да, как бы, я не вижу, кто тут отжимает, что... Те, у кого 30%. Ну, фактически 30%. собственник пытается вот, вернуть пытается контроль. Взять контроль на... А менеджмент да. обвиняет его в рейдерском захвате. Да, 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 да. В том-то и дело, что владельцы 70% акций обвиняют в рейдерском захвате. Теперь добав, давайте добавим сюда, чтобы совсем уже все смешать, и людей, и коней. А Причем тут СБУ, я звонувачу в мражу магазине Амстор, финансование терроризма на сходе. Да, 6, 6 января. Это, кстати, новость. новость была новостью, собственно, для всех вчерашних гостей, но один из э, запорожских интернет-ресурсов вся власть со ссылкой на свои источники в СБУ э, написал 6 января еще о том, э, сейчас я приведу цитату, что служба безопасности в Украине возбудила э, уголовное производство по 200 по пункту 5, 258 статье, э, то есть это финансирование терроризма торговой сетью Амстор. На данный момент ведутся следственные действия. Предполагается, что деньги, вырученные в сети Амстор, шли на финансирование террористических групп, действовавших на территории Донбасса. Но в тот же с... час на территории Донбасса Амсторы уже отжали? Э, ну, по, по, факту нет. То есть, но они входят, они входят в сеть, но вот собственник пытается разобраться, почему под под эгидой Амсторов, на самом деле работают уже достаточно длительное время другие фирмы. Uh -huh. а, скажи, все-таки удалось понять и разобраться, при чем тут вот сила НАТИ, вот эта организация? Где не, оно... от, не, от нее все открещиваются. То есть все свелось к тому, что это люди доброй воли, которые, узнав о рейдерском захвате, пришли как бы затариться свежими продуктами, ну и немножко не дать рейдерам... Обе, обе стороны разводят руками, говорят, мы ни при чем, мы не знаем, кто эти люди. Це знаєш, як а раптом вони посваряться між собою, хто і що довше тут Дві, ну та ці власники 30%, власники 70%. Раптом вони один одного повбивають, то а тут ще Амстори залишились. Це є. Просто э, варто бути поруч, аби знаєш, ну може щось перепад... мародіорства, наприклад. Або, правда? наприклад, так, під, да. під, таким, під такими гаслами, тому штама добре. Мабуть. Я пропоную продовжити розбирати, що відбувається в запорізьких Амсторах і не тільки в Запорізьких. Взагалі з цією мережею доволі багато такої інформації контроверсійної, що ще було в Запоріжжі протягом цього тижня. Ну, ну от, от, Стоит из... сказать, что в международный розыск объявлено директ, директора Запорожского КП «Водоканал» за раскрадание 5 миллионов гривен. А ну, Расскажи подробности. Да, да. И Игорь, Игорь Очередько, это экс-директор КП «Водоканал». На этой неделе появилась новость, правоохранители распространили о том, что он объявлен в международный розыск. Ему меняют растрату 5 миллионов гривен. Там была афера, она была связана с закупкой труб водопроводных, вот. На данный момент ему, ну, то есть они покупали старые трубы бэушные по цене новых. То есть на данный момент ему грозит порядка 12-12 лет тюрьмы, вот. Но по, по как бы такой неофициальной информации он уже находится в России и в розыск был, по всей видимости, объявлен после того уже, как как в Россию благополучно выехал. То есть, видимо Дождались, пока выедет, и после этого объявили, как ну, это у нас сейчас-то нем... это бывает, а. Да. С сором Запоріжжя. В Києві продавчиня жетонів в метро вкрала 2 млн. А у вас директор водоканалу лише 5 за якіхось Ну, тариф там... трубах за нові, так і просто смішна історія. Редактор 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 Запоріжської газети Субота плюс, который в своё время очень плотно занимался мониторингом ситуации в Водоканале он писал о том, что э, как бы смешно судить там человека абсолютно погрязшего в коррупционных каких-то грехах за разворовывание вот этих жалких 5 миллионов. Он приводил там целый перечень. Э, э, как бы, при, преступлений или схем, в которых этот директор был замешан. При этом на данный момент о них ничего, ничего не говорится, то есть ему меняются только эти старые трубы. Вот. Остальные схемы правоохранители их не замечают, и как бы, редактор делал вывод, Богдан Василенко его зовут, он делал вывод, что собственно схемы не замечаются, потому что они, они выгодны, они интересны, то есть они останутся... из козла отпущения нашли, но какие-то наработанные маршруты там, вывода денег из КП, они продолжат работать, но уже с новыми хозяевами во главе. А кто сейчас возглавляет КП «Водоканал» в Запорожье? О... В кого теперь есть все шансы на 5 миллионов? Google, Google мені в допомогу. <laughs> ну, то є, ви не, не да, на человека на дане Google да. і на допомогу нашим глядачам так само. Тоді давайте перейдемо до наступного питання. Четверта хвиля мобілізації. Що там в Запоріжжі? З п'ятнадцятого ні, з двадцятого починається з двадцятого января, четвертої волна. А по інформації главного воєнкому обласного білізують полтори тисячі чоловік. то есть возрастом до 60 лет, причем будут забирать, в первую очередь мобилизовать будут тех, кто имеет какие-то военные профессии, там целый перечень военных специальностей, которые будут мобилизованы самыми первыми, также отдельно Военком приводил список людей, которые не подлежат, не подпадают под четвертую волну, то есть там в основном студент, студенты-аспиранты, те, у кого совсем плохо со здоровьем, священнослужители, многодетные родители, ухаживающие за недееспособными родственниками и также почему-то жители оккупированных территорий, которые выехали на данный момент находятся на территории неоккупированных. В языке я так разумею. Uh, ну я не знаю, видімо, да, апапасапасаються, не опасаються. хочу нічого що, щодо цього говорити. Хотів лише запитати, чи вдалось громадському Запоріжжя дізнатися, наскільки ці потреби можна задовільнити за рахунок добровольців. Наскільки люди насправді готові вже зараз заповнити ці півтори тисячі вакантних місць в Українському? Uh, я, я думаю, з, з цим є проблема, оскільки ті, хто дійсно хотів добровольно. защищать Украину, они ушли даже не второй, а еще первой волной мобилизации. То есть моих знакомых, которые записывались добровольцами, их призывали еще в августе месяце. Вот. Поэтому, тем более, это столь узких специалистов, но мы не можем же вечно выбирать вот из, из населения людей. То есть по факту на, к четвертой волне мы Ну, ми остаемся уже ну, не то чтобы ни с чем, но достаточно трудно будет воєнкому найти, допустим, там, операторов ПЗРК или командирів отделений, там, или командирів БМП. То есть, такі спеціальності, то есть люди ушли в первую очередь. Да. Ну, Слухайте, в нас військових фотографів і журналістів снайперами робили за тиждень-два. Так що думаю, що з цим впораються. Точно. Ну, то есть одно дело, если речь идет о какой-то там экспресс подготовки, другое дело каких-то готовых специалистов, которые хотя бы на военной кафедре там чему-то подобному обучались. Ну, понятно. Интересна новость о том, что не могут открыть городок для переселенцев, который... Да, это, это, это на самом деле ну... за немецкие деньги. И вот э, тут указана информация о том, что невозможно это сделать, невозможно его открыть, поскольку не может власть договориться с и а кому принадлежит Обленерго в Запорожье? А, Обленерго принадлежит ну, группе ветинвест, то есть Ринату Ахметову, ну корпорации Детек в первую очередь. Ну и, и ясно, кто стоит за Детеком. То есть новость на самом деле, ну стыдная. Потому что то есть, немцы, которым, -то, как оказалось, гораздо больше дела до, до внутренних проблем украинцев возвели целый, ну, это так, поселок, я не знаю, там несколько десятков таких со современных оборудованных домов. То есть он вырос буквально там, за три месяца возвели они этот городок посреди одного из микрорайонов. Угу. А, про профинансировали его, потом его. его сколько открытие... было потрачено средств на, на возведение этого комплекса? Несколько сотен, по-моему, порядка двух миллионов евро идет речь о речи такой сумме. Сколько возведено объектов недвижимости? Что это за объекты недвижимости вообще? Ну, это надо смотреть. Это такой как бы городок из э, вагончиков, полностью оборудованных вот, для жилья с санузлами, uh -huh. э, с, с, подведенной, с подведенной водой. То есть его обещали открыть еще в начале декабря. Потом сроки переносились там под, под Новый год, под Рождество. Но по факту на сегодняшний, вот, 10 сегодня января, уже мы не, не имеем открытого города. И все застопорилось на, на уровне местной власти в том, в том плане, что Власть, городская власть и облэнерго не могут решить по какому тарифу подключить вот этот вот городок к электроэнергии а позиция Исключ... областной власти то есть губернатора условно представителя областной государственной администрации Запорожье без губернатора уже я не знаю пол наверное Полгода. Как-то как у нас забыли, вот три ну, месяца мы без губернатора. Ну и... хорошо, есть там первый зам губернатора, условно говоря, да? Нет, нет, он, город, это, этим занимается городская власть. Нет, потому, я что... понимаю, но в любом случае власть должна реагировать, да, и комментировать те события, и выражать свои публичные позиции в связи с Шука таким конфликтом. Компромисс. Ну, може бути да, компроміс? Як да, да, можна да, не договоритися да, о тарифах? Як домовляються, не можуть вирішити. Розумієш, вони вже зосередилися на кількох тарифах, але просто не можуть вирішити, які прийняти. Ну, давай так, ісходя із нашого опитування журналістського, ми розуміємо, що, наверное, це. Що дізналось про це громадське Запоріжжя? Да. Які тарифи пропонують, які, ймовірно, схвалять. І як відбувається процес договоренності? Публічно, не публічно? Ні, так ну вони достаточно публічної плоскості. об этом говорят, но пеняют друг на друга. То есть комментарии об Энерго отсылают к... Нет, но они собираются на публичные, типа, как круглые столы или совещания, аппаратные совещания. Нет, нет, ну, все, все комментарии, мы делали об этом буквально на днях сюжет, все комментарии, которые мы получали, то есть они получались там в кабинетах от тех, от тех, то есть на какую-то публичную дискуссию они не выходят. Произошла ли уже в Запорожье сессия бюджетная? Была ли? Нет, ну, го городская власть еще... Еще находится в, коме после новогодней. Нас... Когда здесь... планируется сессия, на которой будет рассматриваться бюджет и приниматься? Я думаю, не, нет, пока точно нету. То есть я буквально перед эфиром смотрел сайт мэрии, нету анонса. Uh -huh. Ну, я думаю, что в рамках этой сессии, возможно, будет прояснить все позиции публичные этих сторон, которые, наверное, должны быть обе стороны заинтересованы как бы э, в открытии этого городка для переселенцев, да? ну, вроде Добре. как по логике вещей. Давай тогда ждем уже наступного тижня каких-то подробностей от громадского Запорожья. Я пропоную снова э, Повернутись до то, то, то теми ми... з Амсторами, ми проілюструємо. Дивимо сюжет громадське Запоріжжя про власне ситуацію з Амсторами. Там і будемо говорити про ситуацію з Амсторами в Кременчуці. Там так само є якісь якась історія пов'язана з цим. Вот конкретный шантаж. Просто ну, поймите нас, мы хотим, чтобы было хорошо и у вас в семьях дома был порядок, чтобы вы вовремя получали зарплату, мы восстановим в любом случае работу магазина. Они восстановятся. Только просим еще немного времени дать нам, чтобы мы смогли разобраться до конца в этой ситуации, восстановить IT-систему и прийти все-таки мирным путем, не захватом нашей территории людьми с автоматами, непонятной наружности, с номерами АЕ, на машинах, на автобусах. Если имеет место какие-то экономические вопросы, пожалуйста, мы говорили, доносили это до Оппонента до нашего, до смарт-холдинга. Пожалуйста, решайте все вопросы в правовом поле. Есть суды, есть прокуратура, обращайтесь. Идет шантаж, идет запугивание. Брось. Вопрос, кто вы, господа, такие? Вы пришли и рассказываете, что мы ваши владельцы, совладельцы, у нас есть документы. Но документов в итоге мы не увидели, ни один из вас, я думаю. Сидите, я Там На магазин, на что-то...